1.4 моторы лучше брать контракт. Очень много хороших свеженьких моторов едет из Японии, как ни странно. И лучше тут, наверное, контракт. А 1.8? А вот 1.8 2 литра лучше ремонтировать, потому что контракта, ну, он, конечно, есть, но он стоит там 200 плюс, и ты понимаешь, что ты этот мотор привезешь, а его же нужно обслужить по кругу, он же где-то в огороде лежал. Так вот, с 1.8 2 литра риск не оправдан.